М, Давайте, не слышно было, поэтому я, извините, что, если так сразу надо было сообщить, я не знаю, то есть не видел. То есть я начну еще раз. Хорошо, что мы немного пошли. А, Сегодня тема «Да будет двор его пуст». Мы будем, а, мы сейчас ожидаем Шавуот. Подготовясь к этому празднику, хотели бы вместе подготовиться наше сердце. И я бы это, хотел сегодня с вами поделиться это слово. Это Исход 19 глава, с 4 по 6. 5 стих. Итак, если вы будете слушаться глаз моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом и всех народов, ибо моя земля. 6. А вы будете у меня царством священников и народом святым. И вот слова, которые ты скажешь сынам Израилевым. Вопрос. Это очень известные стихи. Когда израильтяне шли до этого места, они сейчас находятся на горе Синая. У них было какие мысли и какой план, когда они после исхода шли сюда. Потому что это сейчас, этот отрывок, который мы сейчас читаем, это время, как совпадает с нашим сейчас, с наше время. Они тоже ожидают Шавуот. До Шавуота осталось несколько дней, у них было, а у нас тоже. Поэтому хотел именно с таким сердцем вместе еще размышлять. Получается, после того, как они вышли из Египта, у них дорога, их путь была нелегкая, как мы знаем. Но у них, как вы думаете, что они представляли Бог, что приготовили для них? Может, особо у них не было, что их ждет, или Бог, что хочет делать с ними. Но эти слова, которые Бог сейчас им говорит, это удивительно. Вот видите, если вы будете слушать глаз моего, соблюдать завет мой, то будете моим уделом, моим особым имуществом, моим севулой. Севула – это его особое имущество, его сокровище. Бог говорит, у Бога столько много имущества, но говорит этим, которые похожи на рабов, но они были рабы только что. Они говорят, что вы мои особые имущества. И говорит Бог им, что вы у меня царственное священство. Когда мы приходим к Богу разными проблемами, когда мы жили в мире, и из-за проблем больше всех приходит к Богу, мы тогда особо не имеем о Божьих планах на нас. Что Бог хочет делать со мной? Но Бог сейчас как говорит, смотри на меня, на нас, что мы его особое имущество. Это есть сегула. И он смотрит на нас, царство священников. Мы с вами уже месяц говорим о нашем статусе. Кто мы перед Богом?
Мы кто? Kindness. Мы есть Его сыновья, дочери. Мы боги. Мы духи. Мы, имея Его образы, Его подобие и имея власти имени Иешуа, мы можем творить такие дела, как Иешуа творил. И больше того. Это наш статус. Аминь. Поэтому мы на этом шаббате хотим, чтобы мы знали, кто мы. Еще один вопрос в этом. Кто слышал это слово? Вот это слово кто слышал? Сыны Израилевы. Ну, правильно, но не совсем. Это слово слышали не только израильтяне, а еще кто? С кем, кто вышел с Израилем вместе? Это язычники, кто вышел где-то вместе с Израилем. Они тоже это слышали. Получается, Шавуот с самого начала это праздник для кого? Не только для Израиля и для язычников. Видите, который именно в Израиле. Давайте посмотрим, и что было еще там. Исход 19 глава, стих 10-11. Объяви и освети его сегодня и завтра, пусть вы мой один стоит, чтобы быть готовым к какому дню? Третьему дню. Третий день, это здесь мы понимаем, что с того момента, когда Бог говорил, Моисею вот это слово, третий день, и, как говорит Бог, ибо третий день сойдет Господь перед глазами всего народа на гору Синай. Мы понимаем, что через 3 дня Бог дает явиться им и дает им 10 заповедей и мишпатим. Заповеди, разные постановления дает Господь Израилю. Это уже через 3 дня начинается Шавуот. Наступает. И, как мы знаем, Шавуот это какой день? Израильтяне считают, что это день помолвки с Господом Израиля. То есть начинается день свадьбы, день помолвки через 3 дня. Знаете, в Израиле какой день в неделе самый популярный, больше всего делает свадьбу? Субботу или воскресенье, или Новый год? Какой день? Третий день. Не шаббат, не воскресенье, а третий день. Третий день – это вторник по-нашему. Им запрещено, как я знаю, в шаббате жениться. Как они по Библии верят, что третий день здесь наступает день Шавуота, и они до сегодня женятся именно третий день. Третий день – это Шавуот, здесь, и третий день – это день воскресенья. Иешуа воскрес из мертвых. Третий день. Давайте посмотрим дальше. 12 глава, стих 16-17. Получается,
17. И вышел Моисей, вывел Моисей народ из стана средение Богу и стали у подошвы горы. Смотрите, вот это как это такая картина. Целый народ израильтян за Моисеем стоит, и они идут навстречу к Богу. Бог явился в третий день при наступлении утра. Были громы, молнии, густые облака над горою, и трубный звук весьма сильный. И в это время Моисей вывел народ навстречу. Средение это навстречу, да, Богу? Это получается, Бог вывел народ, чтобы жили с Богом. Это сейчас идет у них помолвка. В начале помолвки, вы помните, как у нас было вступление жениха и невесты. Сейчас невеста идет к жениху. Вот это сейчас картина. Давайте посмотрим. Мы говорили на горе, слышали Слово Божье, не только израильтян, а привитые к Израилю, это язычники были. Поэтому посмотрим. Левит 23 глава, стих 15-17. Считайте себе от первого дня после праздника. Это после праздника, это какой день? После праздника. Это пресно. То есть с первых плодов, с дня первых плодов начинается отсчитывать. От того дня, который принесли снова потрясение, 7 полных недель. И потом, что они делают? 17. Жилите ваши, приносите 2 хлеба возношения. 2 хлеба возношения. Как, когда мы смотрим 2 хлеба, что вас напоминает это слово? 2 хлеба. Возношение, я как понимаю, и была еще праздник первых плодов тоже была. И давайте вот этот стих до конца прочтем, который должны состоять из 2 десятых частей эпы, пшеничной муки, и должны быть испеченные числе, как первый плод Господу. То есть получается, это праздник Шавуот тоже как первый плод. Тоже праздник, который отмечает именно за урожай. Получается, это праздник Шавуот. В этом Шавуоте заканчивается или начинается. Именно первый плод. 16-й день первого месяца, это праздник первый плодов, да? Там какой событие было? Начало, то есть урожай первый плодов. То есть начало урожая было начинание. А здесь тоже говорит, что как первый плод Господу. Богу дает 2 хлеба, как жертвоприношение праздника первый плодов. На Шавуот тоже. Знаете, Шавуот тоже как праздник первый плодов. Да. Знаете, пшеница. Кто говорит, пшеница только начинает собирать урожай, кто говорит заканчивать. Я как знаю, это заканчивается. Получается, мы говорили, слово 2 хлеба. Что вам напоминает? 2. Израиль, привитие. И еще 2 это сразу Израиль и язычники. А еще как что?
М, Два? Два свидетелей? Скрижали, да. Два скрижали тоже. Да, два скрижали. Спасибо. А, получается, в этом шавуте было два скрижали. И в первом шавуте было два скрижали. Моисей это как вознес. То есть он принес как возношение, два скрижали, а дальше каждый шавот приносит Богу два хлеба. Это еще кто может быть? Что может быть? Два хлеба. Да? Как это может быть? Бог и мы. Иешуа и я. Два хлеба. И муж и жена. Получается, на шавуте число 2 очень имеет особое значение. Не только Израиль и привитые язычники, а муж и жена, и другое. Человечность и божественность. Хорошо. Человечность и божественность. Как у Иешуа. Они. Знаете, если нам известна теология замещения, мы это хорошо знаем. Но есть еще другое чуть-чуть понятие, называемое теология двух заветов. Что такое теология двух заветов? Это такая суть такая. Израильтяне, то есть евреи, получают спасение каким образом? Исполнением заповедей. А другие язычники, церковь, получает именно веру. Верою как Иешуа, верою именем Иешуа получает спасение. Это называется теология двух заветов. Это правильно или нет? Правильно. Откуда они такой уникальный придумывали, я не знаю. На каком основании такой говорят? Людям нравится. Ну, в Библии пишется, Бог вменил веру Авраама. Уже с самого начала, до получения Торы, до дарования Торы, Авраам получил оправдание. Откуда у него такой странная вера? Давайте мы, чтобы понять о двух числах, еще мы посмотрим книга Руф. Первая глава, 22 стих, и вторая глава, 22-23. И возвратилась Наумин, и с ней сноха ее Руф, моавитянка, пришедшая с поля Моавитских. И пришли они в Вифлеем в начале жатвы ячменя. Когда они пришли? В начале жатвы ячменя. Что напоминает? Да. Значит, мы будем понять, что это во время праздника первых плодов. Они пришли. Интересно. Дальше посмотрим. 22-23 стих 2 главы. «И сказала Наоми снохе своей руки: хорошо, дочь моя, что ты будешь ходить со служанками его, это его, имеется в виду Бооза, и не будут оскорблять тебя на другом поле. Так была она со служанками Боозами и попирала колосья, доколе не закончилась жатва ячменя и жатва пшеницы. И жила у свекрови своей». То есть она собрала
до какого момента? Пока не закончена жатва ячмени и пшеницы. Когда заканчивается жатва ячмени и пшеницы, когда заканчивается? Когда заканчивается именно на Шавуоте. Начинается жатва ячмени и первый плодов, а заканчивается жатва ячмени и пшеницы именно на Шавуоте. Получается, смотрите, Неумин и Руф пришли во время первых плодов и заканчивается, то есть она собирает это колосы до Шавуота. Получается, когда Руф пришла, и она и Бооз, у них было время для женитьбы. Подготовка их время женитьбы была столько между этими двумя. Поняли, да? Да, 50 дней. Это как время отсчета Анера. Интересно, это книга Руф, именно поэтому Израиль читают именно во время Шавуота. И если мы скажем, в наше время, жатва ячмени и пшеницы закончилась или нет? Я имею в виду духовно. Еще не закончилось. Знаете, у нас тоже идет подготовка к женитьбе. Мы сейчас в это время живем. Можно посмотреть так. Имя, значение имени и что это символизирует. Элимелех, это получается муж Ноэмин. Мой Бог есть царь, от меня родится царь. Это он символизирует Бог Отец. Наумин, моя радость, она символизирует Израиль. Маклон, получается ее сын, Маклон и ее. Славы больной. Очень интересный значение имени. Означает период судей и период царства Израиля. Всего период судья и царства была сколько лет? 400 лет. Это тоже как Ципрос, как Сору, 400 лет. Есть похожие. Получается, Господь вознесся на небо какой день? 40-й день. Уже 440 есть. Арфа, затылок. Очень интересное имя. Она символизирует мир или связь верующих. Рух, друг, сопутник. А именно верующий, особенно, кто помогает Израилю. Друг Израиля. Бооз есть сила. Он символизирует Ишуа. Получается, Бооз, он искупил землю у Наумин, и он женится на Руф. Получается, он в качестве Гоэля, в качестве искупителя, он показывает роль Ишуа. Гоэль какую роль играет? Он покупает землю. Она покупает землю, и он женится с вдовой, чтобы у нее была наследие. И Гоэль выкупает
за раб, за раба, и он отомстил. Ишуа, он выкупил землю, потерянную Адамом, сатана забрал. Он хозяин, Ишуа выкупил, и он женился с кем? С вдовой. С вдовой. Мы вдова? Библия говорит, что мы вдова. Когда израильтяне не соблюдали Божье слова, Бог дал им название песни. Поэтому они показывают, что мы вдова. Еще один Иса с вдовой, и он отомстил. Он есть наши горе. Давайте это событие еще соединим с событием, которое произошло в первом веке. Деяние, 1 глава, стих 15-17. В те дни Петр стал последним учеником, сказал: «Было же собрание около 120 мужей, братья, надлежало исполниться тому, что Писание предрек Дух Святый, устами Давида об Юде, бывший вождь тех, которые взяли Иешуа. Он был сопричислен к нам и получил жребий служения себе». Здесь получается, еще шаббат наступил или нет? Еще не наступил. Пусть вот это событие произошло после того, как Иешуа вознесся на небо. Пусть это между Сороковым и Шабботом случилось. И Петр, он объяснял, что было с Иудой. Об этом пишется в Библии. Он истолкует это событие именно в Библии. Получается, они ждут сейчас Шаббат. В это время очень много могли бы проповедь Петра или о разной теме проповеди. Но он именно сейчас говорит именно о Юде. Почему это важно было до Шаббата, это вопрос. Для них именно событие, что произошло с Иудой, это было очень больное место, рада. Из-за того, что это среди них было, среди учеников Иешуа, предали Иешуа. Это для них было очень, опять кто-то из них предаст. Для них это очень вопрос, который не хочется трогать. Но об этом говорит Иешуа, Петр. Он говорит, что произошло, об этом пишется именно Писание. А где пишется? Давайте посмотрим. 18-20. Я не первая глава, 18-20. Но приобрел землю неправедную мздою, и когда изренился, посеял чрево его, и выпал все внутрь неси. Это сделалось известно всем жителям Иерусалима. 20. В книге Псалома написано: «Да будет двор его пуст, и да не будет живущего в нем, и достоинство его да примет его». Это, конечно, очень неприятное, о чем нам не хочется размышлять и подумать. Но перед Шабботом Петр об этом говорит. Получается, здесь мы видим, Юда за этим мздою он купил землю. Он как это успевал, не знаю.
во время праздника он еще это взял и купил это землю. И когда он понял, что это неправильно, он на дереве повесился. И его расселось чрево его. Все его внутренности выпали. Мы знаем его, мы можем предполагать, что было в его мыслях, почему он так поступил. Как вы думаете, главная причина, главная грех Юдии, что могло быть? Юдин, именно по какой причине он предал еще? Что его главный грех? Серебролюбие. И амбиция, как можно сказать. А еще и гуманизм, и можно сказать еще лицемерие. Лицемерие, да? Это все у него было в сердце. А это, из-за этого он предал еще. Как вы думаете, это только Юда так поступил? Юда только предал еще? Все предали. Все предали. А в наше время? Мы говорим, мы. Не только Юда предал еще, а мы тоже. Где-то, каким-то образом мы предали еще. И совершали грехи. Получается, перед животом нужно это решить проблему Юды. Получается, его внутренность выпала из чрева. У нас в внутренности, в нашей чреве есть элемент Юды. Где наши грехи? Текут ли в нас чреве реки воды живой, или есть там в то же самое время элемент Юды? Вчера, когда перед Шивацией, когда Глория за меня молилась, в конце уже, когда она, чтобы мои живот стали меньше, мои жиры выгорели, она молилась, и вдруг у меня отрыжки пошла. И она говорит, очень такой звук, когда похоже, что когда уходит это бесы, очищение. Смотрите, потом я на это особо не придавали значения. Потом начали разговаривать этим. Из чрева его выпали все внутренности его. С нашего чрева должна выпасть внутренности, элементы Юды. Аминь. У вас есть элементы Юды или нет? Это у каждого есть столько, ну, смотри, сколько, да? Чтобы мы на этом работе убрали все эти внутренности Юды.
с нашего чрева. Тогда что будет? Однако, 1 глава, стих 10-11. И когда выходя из воды, тотчас увидел Иоанн развершающиеся небеса и духа голубя, сходящего на него. И глаз мой с небес: «Ты сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Здесь слова, о чем я хочу обратить ваше внимание. Это, знаете, какое слово? Слово «разверзающееся». То есть, когда Иешуа после погружения вышел из воды, Иоанн увидел разверзающиеся небеса. Это слово на греческом «скизо». «Скизо». Здесь получается, когда он вышел из воды, тотчас открылся небеса. И сразу голос с небес: «Ты сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Какой-то вы вообще видите? Чрева Юды должна лопнуть, чтобы быть под его внутренности. И здесь открывается небеса. Тогда слышит голос Бога: «И сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Чтобы мы слышали в этом шаботе голос Божий. И чтобы открылся над нами небеса, что мы будем делать? Скидо. Мы открываем наши сердца. Тогда, как в первом шаботе открыто было на Синайской горе, там открыто небеса было или закрыто было? Открыто было. А в первом веке тогда тоже было открыто. Поэтому мы ожидаем, что Бог в этом году, в 2020 году, Он открыл нам небеса. Аминь. Все элементы Юды, все внутренности наши, не Божьи, а наши внутренности. Нет. Все вливаем. Аминь. Мы будем очищаться, чтобы это шаббат было именно исполнение Духа Святого, исполнение Слова Божьего у каждого из нас. Аминь. Давайте посмотрим дальше. Что они делали, апостолы? Вместо Юды Искариота они выбирали одного. 23. И поставили Иосифа, называемого Барсавой, который прозвали Юстом, и Матфея. Получается, два человека. Один это Матфея, а другой Иосиф. У него другое имя. Барсава. И еще другое имя Юста. Барсава, знаете, Бар это сын, а Сава это что-то хочет делать. Сын что-то хочет делать. Сын того, кто хочет делать. Это Барсава. И Юста это праведник. Ну, мы знаем, кого выбрали? Не
Иосифа не Варсавы, а Матфею. Значение Матфея– это подарок Яхве. Подарок Яхве. Мы ожидаем на этом шаббате подарок Яхве. А не то, что мы стоим перед Богом. Я Хочу что-то хочу это делать. Или я праведный. Мы ждем Его благодать, Его милости, чтобы Он дал нам подарок. Аминь. Не сила, а Его благодать и милость. Давайте еще посмотрим. Дальше. Откровение 14 глава, стих 14-15. И Йоэль 3:13. Сначала Йоэль посмотрим. Пустите в дела церковь, ибо жатва созрела. Идите, спуститесь, ибо точила полна и поточили я и переливаются, потому что злоба и велика. Откровение 14-15. 15. И вышли другой ангел из храма и воскликнул громким голосом и сидящим на углах. Пусти серп твой и пожени, потому что пришло время жатвы, ибо жатва на земле созрела. Значит, здесь слово «созрела», и здесь тоже «созрела». Слово на иврите «созрела» «варшал», что означает «варит», уже готово. Варит или готово. А на греческом «ксерино», что означает уже огнем печет, печеный огнем. Или горячим воздухом. То же самое, да, смысл? Здесь говорится Йоэль, в книге Йоэля пишется именно о последнем событии. Что было именно в это время? Это время жатвы. Как мы говорили, сейчас еще идет к жатве. Жатва идет. Идет к подготовка к свадьбе. Когда мы зрелая или еще нет. Знаете, зрелая. То есть мы отворены или нет? Отворены или нет? Когда, знаете, когда мы проходим Божий очень сильный тренировку, париться и слушаться, и когда все проходит, мы совсем готовы. Боже, скажи мне, я буду повиноваться. Добро пожаловать к вашему услугу. Скажи, пожалуйста, что я все готов. Это имеется готово. Мы готовы или не готовы? Сейчас мы говорим о жатве. Жатва– это мы собираем зерно. Псалом 50 глава, стих 18-12. Ибо жертвы ты не желаешь, я дал ее. Всесожжению не благоволишь. Жертва Богу, дух сокрушенный
сердце сокрушенного и смиренного не презрешь, Боже. Здесь шавар. Шавар — это продавать зерно или покупать зерно. И очень особый глагол. И здесь мы видим бар. Это с. Шавар — это означает еще другое значение. Сокрушиться. Сокрушиться или разрушиться. Чтобы мы приобретали зерно или хлеб, мы должны сокрушиться. Иешуа, Он есть Сын Бога, чтобы Его приобрести Сына, мы должны сокрушиться. Это слово, это сокрушенный. Дух сокрушенный — это шавар. Это когда мы сокрушаемся, когда мы варимся, когда мы жаримся, тушимся. И когда мы готовы к смирению, к повиновению, это мы, получается, созрели зерно. От этого слова шавар, слово шаварим. Вы помните, Йом-Труа мы слышали шапарный звук. Хекия, шаварим, Руа, Хекия, Хагадол. Шаварим — это шавар. Шавар — это сокрушиться. Сокрушенный сердце. Шаварим — это множественное число. То есть мы ждем шаварим. Праздник, последний праздник, Йом-Труа мы ждем, чтобы мы сокрушились. Множественность. Не один раз сокрушиться, а шаварим. Мы должны много раз сокрушиться и бороться. Бог нас, из нас сделали, то, что Ему угодно. Это таким образом мы удаляем с нашего чрева элемент, чтобы у нас потекла реки воды жизни. Аминь. Мы ждем и молимся, чтобы на этот шаббат открылись небеса, когда мы сокрушимся сердцем, и Бог откроет нам небеса. Мы ждем, как в первом веке было такое пробуждение, и нашей жизни, и наше время было пробуждение в нашем городе, в нашей стране и нашей жизни. И во всех аспектах нашей жизни было пробуждение, было прорыв. Для этого мы сокрушаемся, мы выливаем все элементы Юды, чтобы была этот двор пустой. Это земля крови. Мы в этой крови, в этой земле будем окроплять, будем выливать кровь Иешуа, чтобы у нас не было никакое проклятие, не было никакой тьмы, никакой
атака сатаны. И будем дальше практиковать. Призвать имя Господа. И будем и есть истинную пищу, истинное питье, чтобы у нас было такие великие дела, которые были у апостолов, потому что это Божье обещание. Давайте помолимся. Отец, благодарю Тебя за Твой шаббат. Отец, мы жаждем Тебя. Мы хотим большего, Отец. Отец, мы сокрушаемся, чтобы в нас не было никакой тьмы, никакого гуманизма, никакого эгоизма, никакого жалобы, а только мы высшим прославлением и обоюдоострым мечем мы идем, Отец, благослови каждого, чтобы у нас шаббат была открытым небом. Аминь. Открытым небом мы встречали это шаббат. Благодарим Тебя, молимся во имя Иешуа Хамашиаха. Еварика одна вещь велика, Яир одна канадалека вихника, Иса одна канадалека, Ясен лекашелем. Да благословит Тебя, Господь, и сохранит Тебя. Да призри Господь на Тебя своим святым лицом и помилуй Тебя. Да обрати Господь на Тебя своим лицом и даст Тебе шалом. Шалом, шалом. Шалом. У нас сегодня это вечером будет вечером или завтра? Сегодня вечером начнется в 10, завтра утром 8 утра. 8 утра начнем новое месяц. Давайте 8 утра еще увидимся. Шалом, шалом.